Вот эти провода у нас сделаны также до монтажа панелей для подсветки. То есть у нас будет здесь несколько линеек светодиодных сделано. Профиль какой-то специальный или его можно купить, в принципе, в любом магазине? В принципе, его в любом магазине продают. Он с экраном? С отражателем, да. Как бы, совершенно То есть верно. это вы можете сами в своем интерьере сделать себе панно с подсветкой. Здесь подсветка прямо будет в гребенке.